профессиональный. Молодец, видишь, как молодец. Прыгали от себя вообще. Ой, ничего. Брат, да. Вот что за что опытный, опытный человек. Все, один. Больше. Почему? Потому что Вселенная конечна, а душа она в вечности прибудет. А Вселенная нет, все рухнет все равно. Рано через миллионы, через там сколько, не знаем срок. А душа останется всегда. Невозможно так понять. Поэтому самое ценное – это вы и вот этот тот луч, который в вас светится, вот эта совесть, что такое. Вот это раздувать бы нам надо всем. Мне в том числе. Вот что самое главное. Давай рассказывай, что употреблял. Снимай так меня, когда ты как меня занимаешься. Бля, Лина отвечает, 19-18 уже процентов. Давай я вот ровно через 2 минуты звони, я делаю трюк, и мы с тобой решаем. Легендарная хуйня. Ой, бля. А, поехали. Тебе песню пропою я, но не эту, так другую, но об этом там, та-да-да-да-дам-дам. Слишком поздно. С тобой нужно говорить, тебя нужно понимать, но не получается опять, да, уже слишком поздно. Говорить о том, что промелькнула, убежала. И тобой, и мной падает звездой, и поет, и любуется прибой. Лето баю-бай, лето засыпай, лето-лето улетай. И тобой, и мной падает звездой, и поет, и любуется прибой. Лето баю-бай, лето засыпай, лето-лето улетает, мазафака. Мазафака.
мазафака. Вот я надену два крыла и улечу. И улечу туда, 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 где слишком поздно, поздно, очень. Я тебе ни слова не скажу, а просто эту песню пропою. Па-ба-бам, па-ба-ба-ба-бам, о том, что слишком поздно говорить о том, что промелькнула, убежала. И тобой, и мной падает звездой, и поет, и любуется прибой. Лето, баю-бай, лето, засыпай. Лето, лето, улетай. И тобой, и мной падает звездой, и поет, и любуется прибой. Лето, баю-бай, лето, засыпай. Листья лета засыпают, мазафака. Мазафака. Мазафака.